У нас в гостях Оксана Чарторийська, доктор психологічних та психофізичних наук, академік, професійний коуч. Оксана, розкажіть, чи нагадайте тому, хто колись знав, але забув, що ж таке коучинг і що він означає в наш час? Коучинг це розділ соціальної психології, направлений на реалізацію чоловіка в будущем, ну, якщо дуже кратенько. Это система методик, знаний, определенных упражнений, которые человек, овладевая всеми этими знаниями, методиками, технологией, может улучшить свою жизнь. И первое время, возможно, необходимо работать с коучем, в последующем навыки отрабатываются, и человек уже самостоятельно хорошо двигается по жизни. Дякую. Скажите, какой він якісний коуч? Кто ця людина? Щоб він дійсно був профессионал. Друг, который в бизнесе, друг, который там в политике, друг, который для реализации каких-то своих планов в семейной жизни. Это поддержка, профессиональная поддержка. Это слово «коуч», оно происходит с английского. И раньше коучами называли тех людей, которые тренировали олимпийских чемпионов. То есть это настолько мощная поддержка, что в результате человек достигает очень больших высот. И спорта, оно так перекочевало как бы в бизнес, это как бы термин психологии. И потом, если еще глубже пойти, то вообще коуч, coach, коучер происходит от венгерского слова, которое напоминает кучер. Угу. То есть это возница. Наїздник, да. Возница. Угу. Я знаю, что у вас даже есть такая метафора про того, кто в повозке, про коней. Можете и сейчас ей сказать, потому что это очень интересная метафора. Чтобы понять больше да. коучинг, действительно есть такая метафора, когда вот представьте лошадей, кучера, карету. И хозяина в карете. Лошади это наши эмоции. Естественно, что они важно, чтобы присутствовали, были в хорошей форме. Но когда лошади заносят, кучер это наш ум, это наш мозг, это наш интеллект. В западной культуре очень много внимания уделяется развитию интеллекта, вся система образования на этом построена. И при этом кучер это еще не хозяин. Угу. И Карета это образ жизни, который бы хотелось вести, но по каким-то причинам пока еще не ведем. И вот хозяин в карете это наша интуиция, это наша самость, это наша сущность, это действительно вот то, к чему важно прислушиваться. Это хозяин в карете. И в данной ситуации, если входить в эту метафору, то коуч это всего лишь помощник того, кто хозяин в карете. Дякую, скажіть, чи обов'язково бути психологом для того, щоб бути коучем? Чи будь-яка людина, якщо вона забажає, вона може стати таким професіоналом, щоб допомагати іншим чи собі? Ну, естественно, если у человека еще есть психологическое образование, и потом он получает образование коуча, это очень хорошо, и это действительно выходит профессионал высокого уровня. И при этом коучем может быть человек даже без психологического образования, потому что вот тот курс, например, который я веду за 16 занятий, а мы раз в месяц занимаемся, человек приобретает навыки, знания, которые необходимы и как бы для работы с людьми, и в том числе там есть какие-то базовые вещи по психологии, для того, чтобы можно было общаться с людьми. Кстати, коучу не обязательно быть вот профессионалом. Ну, коучу не обязательно быть профессионалом том виде деятельности, в котором его клиент. Да, если, например, я работаю с директором строительной компании, то мне не обязательно иметь строительное образование. Если я работаю с главврачом, мне не обязательно иметь медицинское образование. Мне важно иметь знания по коучингу, благодаря которым я, смотря от той ситуации, от того запроса, который сейчас есть с человеком, Могу допомогти йому продвинуться в його вопросе. Могу допомогти йому поддержать його в тому, щоб він рішив цей випробування. Які є основні методики, які техніки, щоб людина могла по той бік екрану представити собі, як це відбувається, як відбувається коуч-сесія? Угу. Ну, самый такой быстренький пример, вот, например, есть техника декартовой координаты. Вот вспомните какой-нибудь вопрос, на который вы не можете дать ответ там «да» или «нет». Угу. Теперь ответьте на вопрос «что будет, если вы сделаете это?». Угу. И отвечаем там «один, два, три», да, «что будет, если вы сделаете это?». Следующее «что будет, если вы не сделаете этого?». Uh -huh. Следующее. Чего не будет, если вы этого не сделаете, да? И э, чего не будет, если это произойдет, если вы это сделаете? Ну и каждый отвечая на свой насущный вопрос, может уже потом или принять решение, да, я это делаю, или сказать, ну нет, сопоставив все вот плюсы и минусы, я все-таки не хочу как бы этого делать. Или же может быть родится какой-то новый вариант. То есть основа всего коучинга – это Питания, и постоянно э, ставить коуч перед людьми. Не только основа, то есть весь коучинг он построен на, ну, на вопросах и при том на открытых вопросах, на тех вопросах, на которых человек не может ответить, да или нет, и ему нужно включать, еще задействовать систему мозга и поднимать, поднимать из себя изнутри э, именно его ответы. Потому что коуч это человек, который помогает получить доступ к гениальности человека нету тупых, глупых, бездарных, неталантливых людей, есть люди, которые слабо мотивированы. И коуч — это тот человек, который умеет своими вопросами разбудить эту мотивацию, поднять эту мотивацию, и у человека появляется вдохновение, появляется желание, появляется энергия, появляются новые мысли, новые идеи, начинается новая жизнь. Скажіть, наскільки актуально зараз звертатися до коуча в наш такий нелегкий час? Чи буде до цього людям, як ви вважаєте? Наскільки це важливо? Угу. Люди дуже багато часу тратять на рівні дій. а что сделать а может быть пойти на тренинг который расскажет мне о делании, да, как правильно делать начинать нужно с себя начинать важно со своей как бы внутренней мотивации потому что делание это уже следствие. Сначала у нас есть определенная идея, да, только потом появляется мотивация, следующее у нас появляются уже какие-то мысли, идеи, планы, и только после этого уже начинаются какие-то действия, что-то происходит. Ну, это экономится время, экономится силы и больше результат. Если же люди начинают просто с делания и потом постоянно наступают на грабли, выбор есть всегда. Да, то есть основное питание на вещи Все. Ну, почему важен коучинг? Важен коучинг, например, бизнесменам для того, чтобы увеличить свои доходы или разобраться с той ситуацией, быстренько поменять какие-то профили бизнеса. И нужна поддержка, потом нужна поддержка действительно независимого человека, независимого психолога, коуча. Если же это, например, отдел кадров, да, по-старому или сейчас, то рекрутинговое какое-то агентство, да, то есть или специалист по рекрутингу, здесь важно вот именно научиться работать с людьми, прояснять ценности людей. И когда тогда подбирается человек на предприятие, то чтобы действительно человек с его ценностями подходил к предприятию, к тем целям, которые есть у предприятия. Если же, например, это SS-менеджеры, то есть люди, которые занимаются продажами, для них очень важно обучиться методикам коучинга, чтобы уметь общаться с людьми, разговаривать и давать людям свой продукт именно как ценность а так, как обучают обычно навязыванию в продажах. И тогда людям категорически не хочется. Вроде бы и мог рассмотреть этот товар, но когда тебе его насильно навязывают, ну вообще не хочется в эту сторону двигаться. Искусство продажи – это тоже искусство. Дякую. Скажите, если человек хочет найти себе коуча, какие кроки она повинна делать? Ну, во-первых, было бы хорошо, если бы человек все-таки сам научился коучинговым техникам, и при этом первое время есть информация в интернете, и стоит как бы обратить внимание именно на те сайты, которые достаточно крупные, достаточно много людей заходит, ну и почитать какие-то комментарии, хотя в наше время есть такое понятие, как троллинг, и очень многие специалисты заказывают себе троллей, да, которые усиливают, очень многие предприятия крупные это делают, банки, и опять же человеку немножко сложно тогда разобраться, а где же истина, потому что действительно или услуга, или товар может быть очень хорошим, но из-за того, что идут вот эти маятниковые войны между теми, кто предоставляет услуги, и иногда некорректные как бы, вещи происходят, то лучше, наверное, всего как бы, обращаться к тем людям, которые уже получили услугу коуча и я думаю что сейчас услуга коучинг настолько распространена что у всех есть как бы знакомые сотрудники родственники которые уже пообщавшись с кем-то из коучей могут сделать заключение и первое результат насколько это сотрудничество было результативным потому что только результат дает понять где мы находимся можно очень много бла-бла-бла, и при этом э, нужно смотреть на результаты. Если после работы с коучем у этого человека есть результаты в жизни, то есть смотря какие цели он ставил, или улучшение в финансовой сфере, или улучшение в личной сфере, или улучшение как бы по здоровью, да, все зависит от цели человека, тогда действительно с этим коучем стоит работать. Кто до вас звертается большую миру остальным часом? какие люди. До вас как до коуча. Mm -hmm. Кстати, вот у меня в последнее время очень часто обращаются именно психологи, терапевты для повышения квалификации, потому что, ну, наверное, действительно в наше время нужно быть гибким. И кроме тех техник, которые базовые давались в университетах, институтах, нужно применять что-то новенькое, да, то есть что-то более эффективное, что-то более такое, то, что под сегодняшний день подходит. Поэтому они с удовольствием ходят на занятия, осваивают как бы материал и потом сразу же применяют это непосредственно с клиентами, все эти методики, техники. Ну и когда следующее занятие, они приходят как бы и делятся как бы своим опытом, что у них там получилось, где у них что произошло, может быть какие-то вопросы возникли, и опять же проговаривают, а вот как можно было бы на следующий раз еще улучшить то, что они уже и так хорошо делают. Скажите, чему же людина допомогти сама себе, когда вона владеет техниками коучинга, и чему же допомогти ей просто друг? якийсь, чи близька людина, яка теж знає ці техніки, але вони в близьких стосунках. То, что вы сказали, это называется самокоучинг. Иногда это очень такая хорошая вещь, когда ты можешь сам быстренько себе сделать какую-то технику и прийти в ресурсное состояние. Хотя вот как один мой хороший специалист Макс Ашурков по коучингу сказал, можно быть хорошим зубным врачом, да? но иногда нужно, важно пойти и попросить, чтобы другой такой врач посмотрел, что у тебя там делается. Поэтому э, иногда есть техники, которые хорошо самому делать, иногда есть техники, которые все-таки важно попросить друга, чтобы помог. И э, если ваша там, подруга, друг владеют этими техниками, действительно можно, можно по скайпу, можно в телефонном режиме, можно встретиться в кафе за чашечкой кофе, сделать какую-то технику, восстановить свое ресурсное состояние и легко, весело двигаться вперед. То есть близкие стосунки цены нияк не, не заважает? Нет, коуч это не терапия есть в терапии как бы ограничения в том плане что э, нельзя терапию делать с близкими родственниками в коучинге нет такого ограничения мы можем делать техники э, ну эти техники мы можем делать э, в семье с, близ, э, ну, с близкими родными э, с братьями сестрами маме папе то есть э, всему своему окружению сотрудникам, там руководителю кстати, думаю, руководители очень довольны будут, если у них будут ассистенты-помощники, которые время от времени будут помогать в работе и как бы, делать эти техники. Дякую вам. У нас уже, на жаль, не остается часу. И я вам дякую, перш за все, за то, что вы зацікавили людей в новой профессии. Благодарю. Благодарю за вопросы.